Шевелится. Сейчас, Жора. Подожди, активируется. Это таракан-то необычный. Какой-то узбекский или какой-нибудь там. Жора, таракан сваливает. Сейчас он бежит, твой таракан. И сейчас смотри. Во-во-во, сейчас в контакт. Вот, все, Жора его съел. Все, Жора в контакт вошел. Видала, как быстро он съедает? Кого-то он поел. Все, он таракана жрет. Под ним таракан. Сейчас он яд пиздюкает. Что ты делаешь? Зачем ты?